Нет, стой! Не лезь туда, сломаешь! Ничего, для моего плана хватит и двух. Здесь темно. Ну вот, пакет с соком пропал. Как видите, здесь у меня все, что нужно маленьким детям. Место для пипи и кака, еда, вода. О чем я говорил? Оно само. А это? Где ты его взяла? Нашла. Хорошо, правило номер 2. Не мешать мне, когда я работаю. Правило номер 3. Плакать здесь нельзя. Не ныть, не смеяться, не хихикать, не чихать, не пукать, не рыгать. Никаких раздражающих звуков. Ясно? А такой раздражает? Весьма.